Когда и почему англичане уступили часть контроля над Украиной США в 2014 году? Во время переворота. Переворот был задуман европейцами, британцами для того, чтобы сместить Януковича. Весь этот Майдан, это была определенная технология запущена. И его должны были относительно легально отстранить от должности. Но на последнем этапе американцы бросили все силы, и все сценарии всем поломали. Им удалось провести в руководстве, потеря управления, такое состояние, когда можно относительно небольшими силами достичь крупных результатов. Когда никто ничего не понимает, что делать, неразбериха и так далее. Вот в этот момент в руководство Украины были внедрены группа американской агентуры. Это все грузины, грузинский десант так называемый. Потому что грузины, собственно, и осуществляли переворот. Все знают о грузинских снайперах, например, которые якобы не стреляли или видели, как стреляли расстреливали Майдан, да. Это грузинские снайперы конкретно. Были сообщения, был во время Майдана так называемый штурм офиса партии регионов, откуда там пропали документы, деньги, там люди погибли. Конкретно этот офис штурмовал грузинский спецназ. Бывшие военнослужащие, так скажем. То есть и за Януковичем якобы охотились грузины. Поэтому грузины там сыграли важную роль, они получили свою долю представительства наверху. Это там эти все Деканаидзе, Банаидзе, Саакашвили, Чхартхишвили, лорд Кипанидзе и так далее и тому подобное. Все это великолепие все видели до 2000 практически 19 года. Некоторых убрали. Помните, да, Саакашвили там прыгал по крышам, организовывал Майдан против Порошенко. И всех их тогда и подобрали. С уходом Порошенко они там как-то рассосались, пытались договориться с Зеленским, но их стало значительно меньше. Там эти все поразъезжались. Деканаидзе, прочее это все. Из Министерства внутренних дел они полностью переформатировали. И прокуратуру пытались. Кроме грузин была прямой министр финансов Натали Н. Джареско, просто гражданка Соединенных Штатов, с американским паспортом стала министром финансов. Она сейчас в какой-то там комиссии ликвидационной в Коста-Рике работает. Подписала Украину на такие условия реструктуризации долгов, что теперь при росте ВВП свыше 3% там кратно увеличиваются выплаты, кредиторам Украины, частным и государственным. Была такая Наталья Супрун, или как ее там, Уляна Супрун, тоже из диаспоры американской, министром здравоохранения была, развалила всю систему здравоохранения,
дотла. И работала на три, такой был симбиоз, работала на три фармакологические компании, закупавшими медикаменты для Украины. Ну там главной была 60% доля. Была у британской компании Crown Agent, можете, агент короны, да, которые, ну, британская компания, которая 60% медикаментов поставляли для государства Украина. Они там работают везде, там, и в Африке, и в Европе. Потом была небольшая доля у какой-то швейцарской компании, остальное американцев. Но это тоже гражданка США. Потом был Арсен Аваков, министр МВД под американцами, и был начальник СБУ Наливайченко. Вот в бытность его начальником СБУ это бывший посол в Соединенных Штатах, украинский. В бытность его начальником СБУ весь третий этаж на Владимирской 33 занимала ЦРУ просто. Да, даже местных аборигенов не пускали дальше третьего этажа. Центральное здание СБУ в Киеве. Вот. И был кто? Яценюк. Яценюк был премьер-министр. И вообще эта партия Народный фронт, она такая была проамериканская. Вот они получили в 2014 году во время переворота свою долю, но их потихоньку начали оттуда вышвыривать за шкирку. Сначала Наливайченко убрали, потом Яценюка убрали, потом Джареско убрали, потом Супрун убрали, потом Авакова убрали. Всех потихонечку отвели от рычагов. И вот маємо те, що маємо. Началась великая специальная военная операция.